ебанутый, что ли, блядь? Mangkin duannya, mangnya cincin. Оказывается, что с нами едет сестра. Где она поедет? То внезапно я... 200 метров авария. Опа! Блядь! Все вокруг говорили, что Волга это... Блядь, мудак ебаный! Ебать! Километр, 100 метров, затем поворачиваем. Четвертый выезд. В Россию. Ну, она и так-то до хрена. Бабулечка, ты пойдешь? Давай, давай, бабка, давай. Ну, не хочет. Давай, бабка, Ну, езжай, она не хочет, кого-то ждет. Бабушка, пойдем.